Доброго времени суток. Сегодня смотрел я позиции партии Следравса. Есть пару интересных достаточно моментов. И вот то, что мне кажется важное, мы посмотрим. Есть совсем простенькие моменты, а есть кое-что посложнее. Не буду называть ников, потому что основном моя аналитика, но спасибо, естественно, тем, кто играл. То есть, что они навели меня вот на определенные мысли, на определенные, я бы сказал, даже позиции, если по-шашечному. Поэтому давайте смотреть. Сначала простенькая вот идея за черных. Она симпатичная, но она достаточно простая. А далее, ну вот симпатичная вот эта комбинация. Встречается она, то есть пару даже дебютов, не в одном, пару дебютов встречается вот эта идея. Далее. Такая вот простенькая достаточно, мне кажется, позиция и простенькая идея, ну, я думаю, что она достаточно будет важная. Мне здесь вот за белых хочется dc3 пойти, смотрите, fe7. fe7 ход хочется сделать, чтобы на bc5 понятно. Если fe7 не делать, на bc5 идет вот эта атака и преимущество сумасшедшее у белых. Там, по идее, даже на выиграна позиция. Я даже не хочу вот этот вариант сразу смотреть. Fe7. И вот идея главная была либо DE5 пойти, что я хочу, собственно говоря, посмотреть. Либо, если вы расчете, то именно надо смотреть еще ход DC5, бой-бой на E5. А вот на DE5 идею BC5, CB, и здесь черных именно спасает вот этот ход CD4. То есть бой назад, и вот ED6 с этой вот идеей. Но было в партии BC3, и я вот, кстати, интересный момент сейчас очень покажу. И CB4, ну дальше там совсем простенько пошло, то есть там быстро достаточно. Просто, я бы сказал, не быстро, просто ошиблись. Просто. А вот здесь опять DE5, BC5, CB. И вот опять вот эта вот идея. CD4. Потому что если так ходить, то просто получается на H6. А вот здесь CD4. Побили на C3, естественно. ED6. И вот здесь надо отдавать FE5. И GH2 с ничейной позицией. Но давайте вот интересные вещи я вам покажу сейчас. CD4. Ну, понятно, что совсем просто. DC5 все просто. Но смотрите, какая у меня мысль возникает. Стоклеточная мысль. И чуть-чуть бредовая. Чуть-чуть бреда, можно сказать, но интересная, я думаю. Надо 2 бить в стоклетках. Бразильская версия, давайте так. Побились сюда. И вот здесь как раз контркомбинация. GF2. И вот такая вот идея. Далее. Вот эту одну позицию хотел показать вам, но, наверное, все-таки она чуть-чуть не формат, не сильно, я думаю, что красивая будет. Но вот в этой позиции у меня сразу мысль возникла. В партии было FE7, ну вот, конечно, так я бы, наверное, даже не ходил и в блиц. Почему? Потому что сразу развязывается вот эта группировка. Рогатка, ну вот рогатка это, вот здесь вот рогатка, слово рогатка неправильно будет сказано абсолютно. То есть рогатка, наверное, когда все-таки связывает. Хотя, наверное, ну давайте неудачная группировка назовем ее. И вот здесь у меня сразу возникла мысль, что если не дать ходов как-то белым и прийти к определенной позиции, то должно быть, скорее всего, ну, я не знаю, вот выиграно, не выиграно, будете сами смотреть, но я покажу свой вариант. И позиция очень интересная будет. HG7. Ну, то есть, чтобы не давать вот так вот походить, ясно, что будет CD2 и FE3. То есть вот эти два ясных хода, чтобы построить колонки. То есть здесь все автоматически. И надо только черным построиться в определенную позицию. DE7, смотрите.
Ну что сюда, что Фе3, БА7, Фе и АБ6. Вот, интересная достаточно позиция. Так. Ну, естественно, FG5. Здесь получается на FG5. Здесь масса есть вариантов. Вот я не знаю, кстати, может здесь срабатывает на этот ход именно срабатывает самозажим. И здесь вот куча интересных вариантов. Но здесь, конечно, есть CD4. И может, кстати, вот это вот и срабатывает за белых. Вот я только что сейчас увидел. Но вот это вариант не главный. Давайте. Может быть, вот так вот и надо, кстати, играть за белых. Может, вот это опровержение моего варианта. Я только сейчас увидел, честно скажу. Ну, вот основная идея какая? На CD4 тут получается АБ ходим. И вот Фе5. И именно бить назад. Именно русские шашки бить назад. То есть я бы сразу... Вот у меня, кстати, вариант, видите, стоклеточник я, у меня сразу идет вариант. 2 шашки бить, и ничего с этим не могу сделать. Это, кстати, очень плохо. Если вот в русский играешь чисто, то очень плохо. Потому что я вижу этот вариант, допустим, издали. Ну, я сразу откидываю его. Вот на c5 и вот выигрыш. Ну, вот видите, симпатично кажется. Но вот этот ход, ну, конечно... Издали особенно он вообще не просится. Вот так, да, достаточно. Ну и самое интересное, что да, я ничего не вижу. Наверное, ничья вот так вот. Может, кто-то увидит вот по поводу этой позиции. Кажется, что ну никак нельзя идти. То есть ни в коем случае в этом. Потому что и GH надо смотреть. Ну да, вот ошибка, наверное. Далее, давайте посмотрим следующую позицию. АБ2 пошли. Ну, естественно, ход ужасный. Надо было, наверное, же F4, я думаю. Ну, вот закрылись. Интересно, очень черные в определенный момент закрылись. Получили эту позицию, же F4, F5 и так далее. И вот АБ2 было. И у меня тут были мысли, сразу почему я стал эту позицию смотреть, я честно скажу. Я сейчас покажу мысли, какие у меня были за белых. Но потом я посмотрел, что ну, практически ничего не проходит. Ну давайте смотреть, естественно. ДЕ5 связываем, БЦ3 и ЦД6. То есть связали, видите, эту группировку. GH2 было в партии. GH2, ну здесь просто надо было пойти, вот просто БА5, ой, так, обождите, БА7 пошли, то есть никуда не пойдешь здесь, ЦБ2, и здесь, конечно, в партии FG5 они пошли, ничья была, но просто БА5, бой на С5, понятно, ЖФ и простейший выигрыш, ходов нет. То есть вот такая вот позиция, но... Давайте посмотрим, что меня смутило. Но вот это вот можно позицию, наверное, давать даже вот детям форсированно. То есть с какого-то там разряда, я не знаю. Вот БА5 тоже. Для разминки или так, в основной части даже. Начало основной части занятия. Так, а вот здесь вот давайте я переверну доску и посмотрим. Мне казалось, что вот такой вот ход очень все хорошо будет. Ну, а даже вот в этой вот даже позиции GH2, то есть, допустим, BA5, тоже здесь все очень плохо. GH2, видите, все-таки лишняя шашка, и тут, ну, понятно, что должна быть проиграна позиция. Я даже вот здесь вот как-то начал смотреть вот эту позицию. БА, АБ4, ЖФ6, бой на F6. И тут тоже понял, что тут все очень плохо. Получается HG7 и все очень плохо у белых. То есть непонятно, что делать. Просто пару ходов делается здесь на фланге. У белых не хватает просто ходов.
В этом можете вы сами убедиться. Поэтому вот такая вот позиция. Мне почему-то казалось, видите, что вот это вот спасает как-то жертва, потому что группировка вот эта остается. Но понятно, что вариант нехороший. Так. Еще позиция какая-то была интересная у нас. Вот. Да, вот это сегодня будет последняя позиция. И вот здесь был ход DE3. Вот очень нехороший, конечно, ход был. DE3. После чего черные пошли EF. И свобода у них действий. Видите, еще и GH4 был ход. То есть после чего черные получили полную свободу. EF. Давайте я, может, даже партию сейчас покажу вам быстренько. Ну вот после чего, да. Вот партию, кстати, наверное, важный момент. Я это упустил чуть-чуть. ED4, конечно. ED4 ужасный ход. Просто ужасный. Почему? Потому что вот это явно шашка D4 слабая. И вот смотрите, как, давайте за черных здесь переверну, чтобы вы посмотрели, как выигрывать. Я думаю, что полезно достаточно было все. Где-то надо было CD2 ходить, я думаю, самый лучший ход. Хотя такая позиция нехорошая. Нехорошая у белых, очень нехорошая. Но давайте, нас именно интересует ED4, ED6, то есть не давая сейчас не АБ4, потому что BC, CB4, естественно, DC. То есть вроде бы EF2. И вот связываем, именно связываем вот эту группировку. Смотрите, CD2, DE7. То есть идея какая? DE7. DE7, чтобы вот здесь вот не дать вот этого хода из-за CD6. Сразу обрезаем вот эти моменты. DE3 и сразу связываем CB6, EF. И вот здесь вот так. Видите, ходим и ходов нету. То есть выиграна позиция. Далее было так и так. Вот такая вот мысль. Я думаю, там тоже те позиции были полезные для вас. А вот я, честно говоря, здесь чуть-чуть ошибался. CB4, давайте посмотрим. АБ6. Так, АБ6. Вот здесь, если куда-то ходить ЦБ, то тоже HG3 смотрим. Так, давайте. Давайте вот здесь опять переверну, чтобы удобнее было. BC. Видите, сюда. И вот здесь вот идем именно на самозажим. Ну и вот здесь вот позиция очень хорошая за белых. То есть самозажим где-то ED4 в определенный момент будет. Хотя возможно, что если есть компьютер, то может здесь что-то у белых, у черных есть какая-то защита, но вот смотрите. Такая классическая, можно сказать, связка центра. BC5. Сюда CB6. ED. BA и DC. Ну вот видите, самозажим тоже полезен достаточно. Детям, кстати, полезно вот эту может самозажим именно показывать. Так, давайте, что тут. Видите, CB2. Вот так, CB2 нет. Ну, этот ход к тому же приводит, потому что на этот ход просто решает BC5. Видите, ходов нет. Вот эти вот позиции. Но давайте так смотреть. Вот этот основной вариант. На CB2, кстати, интересно. Если ход CB2, то здесь BC5 ходит. Если вот проводить, то получается удар в свои ворота, потому что следующим ходом получается ловля вот этой вот дамки. Так. Все, перепутал я тут все абсолютно. HG3, чтобы здесь вот ходов не было, движения не было. Идея еще какая? Если на D4, то получается можно на H2 пойти, а можно и DC3. То есть потом грозит вот этот вот ход GF4. То есть очень
смертельный ход, можно сказать, грозит GF4. Кстати, у меня там еще идея была. Давайте я вам покажу сейчас идею. Если бы GH2 не было, ну да, не получается чуть. Видите, если бы GH2 не было, вот эта шашка на G1, то GF может... нет, ну тут две шашки отдавать и напасть. Если где-то еще здесь вот может шашка... Нет, это, наверное, плохая мысль была с моей стороны. А вот здесь вот CB, BC, HG. То есть BA7, вот основной вариант. GH2 и вот здесь вот CD4. Как раз то вот этот вариант и спасает. Я не знаю, может кто-то что-то другое покажет, но спасает именно черных. Идея какая? DC3. И вот здесь вот вариант, именно вариант вот такой вот проигрывает. Почему? Потому что вот такое продолжение. Если бить сюда, то... Видите, получается вот эта тактика. Но здесь есть вариант вот с этим, вот и он опровергается. Вот как-то за белых. Я думал, что, честно говоря, вот белые, ну, то есть, выигрывают, если честно, но потом я понял, что вот из-за этого варианта как-то получается опровергается. Ну и вот эта вот комбинация есть. Я думаю, что кое-какие идеи были интересны. Я понимаю, сегодня какой-то фантастических идей не было. Но я думаю, что кое-что было интересно. И я прощаюсь с вами. Анализируйте позиции, пишите в комментариях, потому что кое-что здесь, наверное, есть. Вот именно сегодня кое-что есть. Написать в комментариях. Мне бы тоже кое-что интересно с аналитики было. Я думаю, что, то есть, не все тут я хорошо проанализировал. И до новых встреч, естественно, на канале.